Здравствуйте, дорогие друзья! Ну вот и вышел я на связь. Очень много было вопросов, почему же нету новых роликов и так далее. Ответ заключается в этом. Пришла мне новая палатка, я ее очень долго ждал. Ее отправили в октябре, она пришла только сейчас. Я не рыбачил по той простой причине, что у меня просто не было палатки. Теперь она пришла. Чуть позже о ней. А также я сейчас хочу сказать, что через буквально дней 10 уже состоится наш долгожданный розыгрыш, поездка на клевую рыбалку, друзья. Кто еще не в курсе, мы собрали уже более 80 тысяч рублей и осталось буквально чуть-чуть мест. Так что пишите в WhatsApp, на который нужно писать в описании под роликом. Кому интересно, вы еще можете успеть принять участие и попасть в Якутию на клевую рыбалку. Так, вот такая палатка. Палатка называется Рустрайл Юрта 420 Pro. 420 это ее диаметр, друзья. Сразу вам скажу, что палатка не для слабых людей. Весь комплект весит 50 килограмм с полами, с теплыми. Итак, давайте быстренько сейчас установим ее и посмотрим. Палатку я получил вчера, я ее даже не распаковывал. Вот как в транспортной она пришла. Сегодня минус 40 градусов. И поэтому делаем живой обзор в холода. Палатка имеет вот такую сумку. Так. Здесь окна специальные, не замерзающие. Набор из колышек для лета. Кстати, комплектация палатки очень жирная. То есть тут сразу даются и летние всяческие накидки, и окна летние, и зимние москитные. Летние москитные, зимние окна. Все идет в комплекте. Полы тоже отдельно, конечно, ну, как бы продаются, но они есть. Теплый пол в палатку. Так. Вот сама палатка. Ну, по сути, она должна легко устанавливаться одним человеком. Присутствуют такие вот веревки для утяжек, это хорошо. Это защитная транспортировочная. Защита хабов. Хабы металлические, друзья. Железные полностью. Они, как вы видите, все на одном уровне. Система установки тоже простая. Начинаем. Начинаем установку сверху, на самом деле. Я немножко не так начал. Как заявляет производитель, палатка выдерживает штормовые ветра. Я, в общем, изучал тематику этой палатки, и меня довольно заинтересовала она, потому что у них на сайте там есть видео использования и на Урале, и при сильных ветрах. В общем, они сами тестят палатку, дорабатывают ее с учетом всех нюансов.
Да, здесь немножко больше утяжек, которые нужно выставлять. Но зато в итоге мы получаем вот такую вот огромную, просто огромную палатку. Ну все, приглашаю зайти в гости. Друзья, палатка очень широкая, прям вот стоять в ней тоже комфортно. Рост у меня в 180 вот. Я специально без полов пока что. Ну, по высоте метра 2. Вот. Все держится четко. Значит, кармашками вот такими оснащена. Сюда ложите, как всегда, мелочевку. 4 кармана. Очень много окошек, которые вы можете использовать под ваши нагревательные приборы. Там это печи, под теплообменники, ну всякое, кто что чем пользуется. Вот. Смотрите, палатка на термостежке. Вот такой вот. Потом имеются кольца для подвешивания веревок, чтобы можно было сушить, либо еще чего-то. Есть вот такие окошечки. Все это можно использовать с разделку под трубу и устанавливать печи. Там вот. Здесь 4 раскладушки войдет вообще свободно. Палатка 4-метная. Есть 2 входа. Один вот такой стандартный, он идет половинчатый. И один вход очень большой. То есть вот. И тут еще есть вот такая штука, которая палатку, собственно, прижимает, когда она легче закрывается и так далее. Я полы не стал ставить. Полами она будет выглядеть по-другому. Вот, все. И сразу же идет мастика стройная. Ну, карбаны, все будет использоваться, проверяться, как говорится, на деле. В наших якутских морозах. Итак, с приобретением палатки можете меня поздравлять. Все, друзья, ссылки в описании под роликом. Кстати, вот есть под рукава вот этого теплообменников, которые сухих фенов различных. А также у них есть очень интересные разработки, очень интересные печи, вот эти теплодувки. Посмотрите, кому интересно, у кого тепло, кто не использует дровяные печи. Возможно, они бесшумные и работают всего лишь от 4 батареек. Тоже интересная штука. Вот, я эту палатку долго ждал, производитель долго ждал, когда же начнутся испытания этой палатки в Якутии. Вот она пришла, друзья. Мы начинаем. Поехали. Друзья, вот такие полы у нее, у палатки. Я заказывал с отверстиями уже. Давайте посмотрим. И полы легкие. Вот такие утяжечки на карабинчиках.
полы, друзья, полностью на липучках, то есть по всему кругу. И поэтому они будут прям очень хорошо держаться. Я уверен. Когда вот полностью по кругу липучки, это хорошо. Поставим мы полы с вами непосредственно потом на рыбалку. Здесь я так быстро пробегусь просто. Приклею, покажу. Лунки для рыбалки. Здесь вот вырезаешь сам и рыбачишь. Вот. Может, тебе это не надо здесь в каком-то месте. Видите, как производитель все предусмотрительно делает для вас. Мне нравится то, что они, ребята, сами рыбачат и используют свои палатки. Вот надо бы как-нибудь их пригласить в Якутию порыбачить и провести испытания палаток, так скажем. Ну, это тоже пол для рыбалки как-то. Пол для рыбалки? Ага, вот это открывается, тут рыбачишь. Лунки будет. Так, вот в комплекте идет вот такие вот тонкие из ткани Оксфорда полы, которые вот открываются на углах и рыбачить получается. Вот чисто чтоб снизу не дуло. Это чтоб снизу не дуло. Вот, и у тебя получается, ты их постелил, приклеил к палатке, вот эти полы. Вот здесь вот кармашек открыл, ну, пробурился, допустим, вот так вот. Здесь пробурился, порыбачил, потом закрыл. Все, она тебе не нужна. Вот, и сверху к ним еще можешь стелить другой пол, который из ткани идет. Вот это летние колышки, вот это москитные сетки окна, а это вот зимние окна, вот такие. Они морозостойчивые? Морозостойчивые, да. И так как я буду использовать палатку в летнее время, я их предупредил об этом производителя, мне положили, друзья, тент. Ну вот этот тент я даже могу вам посоветовать, кто в Арктике, использовать зимой, потому что для того, чтобы конденсат не скапливался на самом материале палатки, нужно укрывать его тентом, и тогда точка росы переходит на тент. Тент проще отряхнуть, снять, чем выбивать потом палатку, сушить и так далее. Но это я уже буду использовать потом, в конце, когда, ну, в процессе использования я буду, когда устанавливать палатку на лед, я это все покажу. Сейчас я не буду его вытаскивать, расщеплять, но он прямо вот ровно ложится по контуру и нигде ничего не сильно не порусит. Вот. Я обычно покупал простой тент, накрывал им, снегом прикапывал там и так далее. А здесь прям все четко по углам, раз, там на утяжках все. В общем, посмотрим. Все, поехали на рыбалку. Огромная благодарность Максиму за предоставленную палатку. Спасибо, Максим. Это производитель палаток Рустрейл. Теперь ваши палатки будут использоваться в Якутии. Всем спасибо, друзья. Все за просмотр. Кто рад, кто не рад. Пишите ваши комментарии, ставьте лайки. А также я предупреждаю, что я долго, конечно, не церемонюсь уже с людьми. Те, кто писал, что Вячеслав обленился и тому подобное, я уже, к сожалению, их забанил. Так что всем доброго дня. Всем пока.